Так, всем здравствуйте. Хотел рассказать о такой штучке. Установил на производственное помещение, сигнализацию. Обычную автомобильную сигнализацию. Позже покажу примерно схему. Получается вот выход. Это временно пока, не доделал точнее. Вот коробушка. Получается у нас помещение. Вот это предбанник, можно сказать. Котельная. Вот цех. Здесь я все по кабель-каналу провел. Вон тот кабель-канал, это все на ту дверь. Получается, туда вывел два провода. Обычные два провода. Концевик, срабатывание на концевик. И чтобы светило, когда сигнализация работает, когда, знаете, вот поворотники там все, чтобы светило этот, дверьку. Вот концевик, обычный автомобильный концевик. При открывании двери срабатывает и идет на это. То есть получается один провод, то есть идет двойной провод. Один провод идет на плюс лампочки 12 вольт. Там можете галогенки, галогенки, не знаю, грубо говоря, я диодные обычные ходовые огни поставил. Один плюс на ходовой огонь и один минус идет на замыкание массы. Так вот, обычная система охраны аллигатор с двухсторонней связью без автозапуска. Монстр, там, я не знаю, какую, там, Пантера, без разницы. Принцип такой, схема. Сейчас где посветлее это будет. Вот, получается сама сигнализация, антенна, кнопка LED, красная кнопочка, это датчик удара, вместо него можно датчик объема подсоединить, может датчик удара тоже, там два выхода, Так, оставляем два белых провода, это вместо поворотника на лампочки, на ходовые огни или что над выходом делаете. Дальше, красно-белый, оставляем плюс 12 вольт, оставляем черный массу. Темно-зеленый можно сделать, например, если на срабатывании там датчики делаете на срабатывании окон, там, например, если в дом или куда у нас здесь просто окон нету, это срабатывание окон, например, капот, багажник открылся, коричневый, это получается на двери, открывание дверей. Дальше, вот этот фиолетовый, он идет плюс, а у нас идет замыкание на минус. Я потом расскажу. Так, на сирену оставляем. 12 желтый оставляем. Это как имитацию зажигания сделаем на обычную кнопочку. Пойдем. Я сейчас пойду объясню вам именно примерно, как это там все установлено. То есть здесь можно поставить датчик объема, что туда-туда. Я не знаю, я так чисто придумал, автомобильный будет на таком объеме работать или нет. Так вот, вот наш коробушка, обычный электрощиток. Вот, получается, это, зашли в помещение, например, да, нет, точнее, хотите поставить систему на охрану. Вот, включили, загорелась красная кнопка, это питание 220 вольт. Дальше, вот кнопка имитации зажигания. То есть включили, типа вот вы сели в машину, зажигание включили, все, машина работает, выключили. Дальше. Видно здесь или нет? Вот этот, то есть блок управления сигнализацией, это обычный блок питания на 12 вольт компьютерный, можно любой поставить, там на светодиодные ленты продаются всякие эти 12-вольтные. И вот эти все провода, которые я оставил, здесь, наверное, плохо видно. Получается красный, желтый, красный плюс постоянно, желтый плюс. Там, по схеме видно, датчик движение срабатывает, свет выключается. Так вот. Там вот это все я провел по кабель-каналу. Вот сюда, вот антенна. Вот красная кнопочка. Вот я временно поставил сирену. И ходовой огонь. Вот, сейчас я продемонстрирую. Просто, например, поставил систему на охрану. Все. Этот ходовой огонь
Ну, эту лампу я поставлю над выходом. Сирену надо куда-то спрятать так, чтобы ее не смогли снять или заглушить. Все, красная лампочка работает. Ее также надо вывести где-то на выходе, чтобы видно было, что она моргает, и как будто, ну, все знали, что система находится, ну, помещение находится под охраной. Так вот, сюда такой концевичок, который я там показывал, тоже как надо примастырить так, чтобы, например, при открывании дверей он, ну, срабатывал вот так, как тут. Получается на массу вот так, хоп, массу срабатывается, и все. А масса, вот идет у меня, я прикручусь сюда, например, да, вот, это масса здания. Также, если у вас профнастил установлен, вот у меня закручен по всему периметру профнастил, то есть мне массово не надо отдельный провод вести. Если у вас нету такого, то надо, естественно, туда, на ту дверь дальнюю вести. Вот сейчас я попробую продемонстрировать. Сейчас видно будет, нет? Вон, видели, загорелись. Ну, это как бы ходовой огонь над выходом. Далеко просто. Сейчас сниму с охраны. О, все, сработало. Ну, тут темно сейчас просто. Вечерок. Так, ну, где у нас свет? Вот. Система у нас сейчас получается на... Вот, на охрану поставил я. Все. Так, это снял. Так, теперь продемонстрирую, как замыкание дверей происходит. Вот тот провод, который коричневый, получается, он у меня черный. Вот видите, масса, да? Масса вот это на... ну вот на здание. Сейчас я замыкаю на минус, основной минус. Также минус идет от лампы и от сирены. Также вот минус идет от сирены. Вот идет сирена плюс. Там бело-черный, по-моему, провод. И сирена минус идет на минус. И минус идет опять же с ходового огня. И вот получается, сейчас я замыкаю коричневый тот провод, который идет. Ну, у меня просто другой, я примотался. Сейчас орать будет. Ну, это сработало. Пейджер с двухсторонней связью сработал. У меня вот так вот. Можно поставить, ну, естественно, другие сигнализации. Такие с GPS с приемником. Такие как квартирные. Такие, знаете, снимаются. Ну, это кому как. Я просто продемонстрировал, что я придумал и что сделал. Сейчас сработаем концевик, попробуем на той двери. Он уже стоит, я ее проверял, и лампочка горит. Ключи от этого у напарника, от этого помещения. Короче, вот замыкаем вот два проводка. Не поставил на охрану, что ли? Сейчас. Ну. О, не на охране было. Сейчас замкну. Ну, принцип, дверь открывается и срабатывает. То есть я сюда провел только вот черный плюс, а этот на плюс идет... Ой, нет, это черный минус на... Получается, на массу замыкается здание. А другой провод идет на фонарик плюсовой. Минусовой опять же на массу с фонарика. Вот замыкаем. Также можно... Сейчас выключу. Вот. Также можно эту сирену поставить
через релюшку в каждом помещении, в самом помещении, чтобы, если, не дай бог, воры, пугало их. Также их можно в нескольких углах поставить, например, на улицу дополнительно, но это все делается через релюшку. Если кто не знает, ну, я думаю, подключение реле вам любой электрик подскажет. Ну, я думаю, на этом все. Спасибо за внимание.